Привет, друзья! В этом видео я хочу с вами поделить полезный, мне часто называется кашля. Не смотри, это только называется кашля. На самом деле у них есть разные тонкие разницы. А что между кашля и эти тонкие разницы? Во-первых, эти кашля называется сухой кашель, если я правильно говорю. Если кашель, то то, что с жидкостью, это уже большой два вида. А еще под жидкостью это каша, еще есть два разница. Именно жидкости, в зависимости от жидкости, разный цвет. Во-первых, если жидкость более желтый или зеленый, а что это значит? Если жидкость была прозрачной, это что значит? Во-первых, жидкость станет желтой или более темный цвет, зеленый. Это значит из воспаления или простуды, из микробов заражает простуда или начинается кашель, вызывает кашель. Второе, если эта жидкость не была желтой и зеленой, чистый, цветный, прозрачный, это значит то, что недостаточно. Как недостаточно? Например, ребенок идет на улице и забыл шарфик носить, или что-то холодное это время на улице выпил, начинается кашлять. Это значит, именно от холодной простуды выдувало горло, начинается вызывается простуда. Но это не значит это воспаление, это значит то, что от температуры резко двигает, потом пристудила свои легкие или дыхание системы. Поэтому, если так смотрю, лечится совсем по-другому. Например, мы часто лечим воспаление, используется лекарства или травяное лечение с помощью, например, белой лечка, мы часто используется, груша. Этих овощей именно, они действуют на воспаление хорошо. Но если с помощью этих овощей, как лечится, именно недостаточно. Потому что часто интересно люди, это для каши, лекарства, а почему для другого человека подходит, а для меня нет. Потому что кашель разный. Если для то, что жидкость была прозрачной, какое именно лечение более лучшее? Во-первых, нужно греть. Но, честно говоря, если в Украине найти такое трава, мне более сложно. Но через овощи тоже не очень недостаточно. Я бы вам советовала попробовать греть палец ноги или греть ноги. Очень хорошо. Или с помощью, например, имбирь полезный и кипятить в сковородке вода, 1,5 или 2-литровой воды, кипятить, чтобы греть ноги. Почему? Это самый лучший вариант, чтобы греть целый организм. Мы часто говорим именно почему палец ноги действует лучше, чем в баню. Во-первых, потому что вы все знаете физика, эти холодный воздух и горячий воздух, они соединяются, появится ветер. И движение очень сильное. То же самое же. Вы пойдете в баню, целый день греет. Не то, что внутренний. Если вы начинаете только палец ноги, от общего состояния температуры ровной, только ноги начинаются горячие, внутренняя регуляция начинает быстрее крутить, тогда люди легко падеют. После этого падеет, кашля должны стать чуть-чуть легче, из-за того, что простуда от холодный воздух. Но для первого вида, вам скажу, именно сухой это кашля. Это первая стадия, только начинается кашля. Даже бывает, так говорю, начинается кашля, чешется горло. Это возможно воспаление. Что вам именно это время? Первое, нужно пить имбирный чай, греет, попробуй, оно действует или нет. Если не действует, попробуй использовать, например, редис или груша пареной. Можно попробовать с медом покушать, потому что очень сухой кашель, иногда вы чувствуете горло прямо как это поцарапалось, очень сильный болен. А мед очень хорошо увлажняется именно горло. Если так смотрю, я думаю, вы уже все поняли, то, что кашель не просто так. Разница есть, лечение совсем по-разному. Подпишитесь на мой канал, пожалуйста, и поставьте на лайк. И вместе поделим очень мудрые и важные знания в нашей жизни. Спасибо вам и желаю вам здоровой и счастливой.